друзья! Мне 10 лет, я родился и живу в Пермском крае, в городе Лысьва. Я учусь в школе номер 2, в 3 А-классе. В свободное время от учебы я занимаюсь спортом, самбо, хожу в театральный кружок, кулиска, дополнительно изучаю английский. Я родился в смешанной семье, мама армянка, папа русский. Помимо русского и английского, я знаю и немного разговариваю на армянском. Лысьва как населенный пункт стала считаться в середине 17 века. Земли вокруг Лысьвы во второй половине 18 века были переданы по наследству дочке барона Строганова, княгине Шаховской. В 1785 году началось возведение чугунно-литейного завода. Этот год официально признан годом основания Лысьвы. В 1902 году, благодаря постройке железнодорожной ветки, соединившей Лысьву и станцию Калина Горнозаводской железной дороги, завод к тому времени производил железо из привозного чугуна. Завод получил выход на все рынки страны. В дальнейшем завод был переименован в Лысьвинский металлургический завод. С 1941 по 1945 завод был единственным предприятием в стране, производящим каски, стальные шлемы СШ-40. Всего за годы войны было выпущено более 10 миллионов касок. С выполнением заданий Государственного комитета обороны завод был награжден орденом Ленина в 1942 году, орденом Великой Отечественной войны первой степени в 1945 году. В связи с тем неудивительно, что музей каски находится именно в нашем городе, где хранятся каски периода Первых и Вторых мировых войн. Их носили представители Италии, Англии, Франции, Германии, царской России и СССР. И, конечно же, главным экспонатом является каска СШ-40, которая спасла жизнь не одному советскому солдату. Это у меня в принципе, Женя, подожди, сказать не стану. Вот так вот можно будет сделать. Ветер войны. Степан Кадашников. Как было много тех героев, чьи неизвестные имена навеки их взяла с собой в свой край неведомая война. Они сражались беззаветно, патрон последний берегли. Их имена приносит ветром, печальным ветром той войны. Порой слышны на поле боя через десятки мирных лет. Прикрой меня! Прикрою, Коля! И виден вдруг ракеты свет. А Коля в этом тихом поле лежит, не встанет никогда. Лишь горький ветер нам порою напомнит страшные года. Сегодня мало кто заплачет, придя к могилам той войны. Но это все-таки не значит, что Колю позабыли мы. Мы помним это горе, осталась в памяти война. И русское родное поле приносит ветром имена. В 1967 году был построен мемориал вечной славы, посвященный воинам, погибшим на Великой Отечественной войне. Около 15 тысяч лысьвинцев ушли на фронт. Вернулись 1000 лысьвинцев с орденами за мужество и храбрость. В 1900
1972 году был зажжен вечный огонь, который горит до настоящего времени. Это двухфигурная скульптура «Мать провожает сына на фронт». Это мемориал, посвященный погибшим воинам. Это благодарность работников металлургического завода, товарищам по работе, павшим в боях за Родину в Великой Отечественной войне в 1941 году по 1945 год от трудящихся металлургического завода. Здесь 10 героев Великой Отечественной войны. Один ученик нашей школы. Вот и ученик нашей школы, Сергеев Николай Александрович. Он был танкистом. Война не вошла в мою семью. У меня служил дедушка, прадедушка Алексей Иванович Шевдин. Он был артиллеристом-наводчиком. Был призван на фронт в 1942 году. Он получил 2 осколочных ранения. С одним он прожил всю жизнь. У него есть 2 награды. Первая за оборону Ленинграда, а вторая за Великую Отечественную войну 2-й степени.